Женя говорит, что ровно в 6.00 этот Ford Боярд Рубикон Экспресс закрывается. И все, кто остались в 6.01, то уже как бы выйти отсюда нет возможности, получается. Ставится на охрану там, это все. И надо, надо вот так вот быть замершим, потому что если будет датчик, движения здесь у нас есть в офисе, если будет датчик движения, поймает движение, то приедут сразу и упакуют ребята и отвезут, э, отвезут в подвал. Э, там же так же делали в Форде Бояр, да? Там просто тигры запускали. А, тигры. Не все. Тихо. Все. <laughs> тихо. Лисидали, лисидали. все запускали. Нам не показывали. Почему <laughs> вот такие, короче, Женя не знаю тайны этого. хотел говорить Рубикон Экспресса. <laughs> <laughs> <Фортабояр. смех> ну, вот вы знаете, что если вам нужно телефон посылки отправить, то телефон, который шаг и профиля, вы можете нам звонить. И вот э, Настя до утра может вам отвечать на все ваши вопросы. Так она и делает постоянно. Я иногда звоню и проверяю, работает ли телефон. Бывает, когда звоню на личный, не берет. Звоню на рабочий, берет. Ну, такое, что делать. Да, ну, такие, такие веселые у нас. Такие у нас веселые будни Рубикон Экспресса, да? Да.